Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами Сахалин далекий и близкий, а также Смоленховские хроники или Сахалинский поселок. Ну вот эту улицу, конечно, мы с вами сейчас посмотрим. Этот дом, как видите, еще и не ремонтировали, но скоро, может быть, и отремонтируют. Это Западная 8. Перед вами третий микрорайон. Пока туда мы с вами не пойдем, а нам нужно обследовать территорию, которую мы в том году с вами снимали под названием Смоленховские стройки. Это детский приют. Раньше здесь был детский сад, построен для ПМК-123. Ну, теперь уже власти распорядились и сделали приют. Что здесь дети живут, которых лишили родительских прав. А впереди видно современный детский сад. В общем, конечно, потом туда сходим, где вон машины стоят. А сейчас зайдем вот отсюда и начнем съемку изнутри. Как видите, для детей тут сделали все, чтобы они себя чувствовали более-менее комфортно. Напоминаю, это бывший сад ПМК-123. Впереди, как видите, домик, который отремонтировали в том году. Но это и есть наши с вами Смоленховские стройки. Как видите, березки еще не набрали силу. Ну, со временем все будет зеленое. Ну, а так вот выглядит с торца. Вообще здесь, конечно, место очень красивое. Все деревья были сохранены. И, в общем, небольшой лесок. Прям возле дома. Ну, тут с левой стороны еще, наверное, предстоит делать. Ну, когда сделают, будем с вами смотреть. Вообще-то домик, конечно, выглядит симпатично. И само место удачное для жилья. Но здесь, как видите, ремонтируют подъезд. И там дальше тоже он за машиной ремонтируют подъезды, под которые Сахалин выделил деньги на ремонт подъездов. Так что все западные будут ремонтировать, красить, белить. Ну, в общем, будем посмотреть. Вон видно дома, которые построены недавно. Это третий микрорайон. Ну, посмотрим наш современный садик на 200 мест, который работает. Видите, здесь можно сделать заезд во внутренний двор. Но это уже для хозяйственных нужд. Но в целом сейчас мы с вами посмотрим, как это будет выглядеть, когда мы с вами снимаем общий план. Вот так вот все сегодня и выглядит. Как видите, земли у них не хватило, и от мозга видно, что висит. Пройдет время, она рухнет. И так сегодня строят. Перед вами
здание. Это бывшая общага, которая принадлежала ПМК-123. Как видите, если все снимать, то видно, что деньги вложены в этот садик приличные. Нам видно, у нас там следующая улица, это Садовая. Ну, конечно, вы помните, что наша с вами передача называется «Смерховские стройки». Ну, видно, впереди, если перейти дорогу, то это футбольное поле. Здесь видно частные магазины, ну, туда пока с вами не пойдем. Посмотрим еще раз на этот домик, который отремонтировали в том году, сдали где-то в ноябре месяце или в октябре. Ну, в общем, выглядит неплохо. Ну вот, видите, домишки двухэтажные, это улица Чехова. Мы еще с вами там все посмотрим. Сейчас с вами зайдем вовнутрь. И оценим, что изменилось за небольшой промежуток времени после окончания зимы. Вот в этом доме когда-то жил мой знакомый, который сегодня живет в Луганске, или в Луганской области. Просил снять этот домик. Ну вот, снимаем. Как видите, возле каждого подъезда стоит лавочка. Там тоже. Как только начался отопительный сезон, произошла авария. Все эти стройки хватает на 4 года. Потом приезжает МПО, все переделывает. Как видите, копали, чтобы было тепло. Зима свое требует. Ну, конечно, сварщику, который 4 года назад варил, наверное, низкая квалификация, так что все эти ремонты хватает на 4 года. Потом приходится все это переделывать. Наверное, будут изыскивать деньги, чтобы все это снова привести в порядок. Ну, а скорее всего будут все переделывать. Но когда это будет, неизвестно. Ну, как вы помните, в том году этот домик делали и доделали. Выглядит неплохо. Ну, а здесь, как видите, все перекопано было. Никто ничего не разравнивал. Значит, будет продолжение строительства. Также, что и дорогу перекопали, потому что, видать, и обрыв здесь был. Но это в течение зимы. Сначала начали копать, когда только начал отопительный сезон. И все пришлось в течение зимы все это делать. В общем, деньги на ветер. Тем строителям, которые делали здесь ремонт. Тропа, правда, есть. Пройти можно. Но дорогу надо ремонтировать. Здесь тоже. Согласитесь, конечно, место красивое. И березки, и рябина растет. Летом здесь, конечно, отдыхать просто прекрасно. Ну, в общем, деньги найдут.
наймут опять каких-нибудь буржуев, и все повторится заново. Строительная куча. Ну, разравнивать здесь, конечно, пока не будут. Там уже у нас пошла улица Маяковская. До туда мы еще никак с вами не можем добраться. Еще раз посмотрим и перейдем на другую сторону. Наш микрорайон, конечно, без этих куч выглядел бы прекрасно. Но я вам ссылку оставлю, чтобы вы посмотрели, как выглядело это в том году. Вы сможете посмотреть и оценить. Здесь тоже происходил ремонт. Это, правда, дорога сделана раньше, но зато сделана вон площадка для детей. И так как люди у нас стесняются, будем снимать их издалека. Сосед с этого подъезда только сейчас показал, что двери плохо открываются, вон, видите, долбили. Спросил, давай скажешь на камеру, махнул рукой и пошел домой. Ну, что сделаешь, занизили двери, хотя если он запас поднять было кверху, и двери бы нормально открывались. Ну, так делают. Так что на Западной здесь, она небольшая, правда, улица. Живут люди сегодня, как видите, неплохо. Эту площадку сделали в том году. В октябре-ноябре месяце уже сдали. Ну а здесь, как видите, ничего и не трогали. Как было, так и осталось. Ну, как видите, площадка сделана неплохо. Даже вход есть. Заходи отсюда и оттуда. В общем, с 3 сторон. Власти для детей денег не жалеет. Занимайтесь физкультурой и будете здоровы. Ну, как видите, домик неплохо выглядит. Поставили лавочки. Ну, отдыхайте. Ну, здесь, как видите, поставили новые двери подъездные. И на этом пока все. Ну, я как понимаю, строительства, которое здесь производили, надолго не хватает. Ну, с одной стороны, конечно, невыгодно строить, чтобы продержалось долгое время. Сейчас надо будет изыскивать деньги и все это переделывать. То, что мы сейчас видели. Но эти пока дома тоже еще не ремонтировали. Но в подъездах белят, красят. Здесь тоже даже не белить и красить, даже слышно запах краски. В общем, деньги на это выделили Сахалин. Сейчас еще посмотрим, зайдем вовнутрь. Ну, еще раз посмотрим на этот домик и продолжим движение дальше. А Западная улица, конечно, небольшая. Ну, что есть. Ну, и видно и 3-й микрорайон. Вон там, где стоит возле магазина машина, в том году ремонтировали дорогу. Сейчас мы с вами пройдем, там посмотрим, как выглядит на сегодняшний день ремонт той дороги, которую мы с вами видели в том году. Ну, а зайдем вот с этой стороны. Так будет удобнее.
Вдруг впереди улица Маяковская. Общий план этой местности. Впереди видно улица Чехова. Но здесь домишки отремонтировали. Еще раз посмотрим на то, что мы уже с вами смотрели. И будем ждать, когда все это начнут ремонтировать заново. Может быть, в этом году. Здесь тоже копали, но правда позапрошлом году. Ну вот видите, все как бы сделано для отдыха людей. Вот в том году мы с вами и наблюдали строительство дороги, которую сделали как раз перед самой зимой. Ну, где-то в конце октября-ноября они уже сдали. Для людей, как видите, поставили лавочки, можно отдохнуть, подумать о жизни. А впереди также видно лавочки. Так что денег Сахалин на это не жалеет. Видно двухэтажный магазин. На втором этаже можно прийти и постричь ногти. Туда ходит моя жена. Пятиэтажку, наверное, фасад когда-нибудь сделают, но пока выглядит, как выглядит. Да, здесь и белье вешают, и отдыхают. Притащили лавочку. И сидят вечерами, о чем-нибудь беседуют. Лавочки, конечно, стоят возле каждого подъезда. Люди выходят и могут отдохнуть. Здравствуйте. Ну, вы видите, катаются нас детишки. Баскетбольная площадка. Дети здесь, конечно, когда собираются, играют. Это я видел сам. Перед вами магазин. Там можно купить и продукты, и также овощи. Куда мы ходим? Вот здесь вот в том году и ремонтировали дороги. Я, конечно, опубликую ссылку прошлогодние, и вы сможете все это посмотреть заново. Вот в том году с вами здесь мы и наблюдали эту стройку, которую сейчас будем с вами проверять, как выглядит то, что сделали в том году. Заканчивали он на том углу. Оттуда начинали и заканчивали уже здесь. Конечно, нам есть что сравнивать. Как у вас строят, как у нас строят. Вот строят вот так вот. Хватает на 4 года. Потом все начинает рушиться. За деревней видно, вот за этим промежутком стоит сетевал. Вы уже его видели. Ну, здесь вот, как видите, ремонтировали дорогу. Мы сейчас зайдем, посмотрим результат. Вот сейчас сюда зайдем и посмотрим со стороны. Как видите, здесь все пока выглядит нормально. Внутренний дворик тоже выглядит неплохо. Перед вами магазин. Вот сюда можно сходить и постричь ногти на втором этаже. Сюда моя жена ходит.
Недавно об этом я вам и говорил. Как видите, за собой не убрали. Работу сдали в том году, закопали тротуар, а кто же будет его чистить? Ну, в общем, деньги получили, и на этом спасибо. Ну, здесь, как видите, все разровняли, ну, пойдет. Ну, сейчас начнет что-то расти, а может быть посеять траву. Так что все, как бы, мы проверяем. Вон видно, что там тоже за собой не убрали после строительства. Но если слышно ветер, то ничего страшного. Ветер у нас дует всегда. Никуда не денешься. Ну вот этот небольшой с вами промежуток мы и исследовали. Потому что в том году все это здесь ремонтировали дорогу, ложили вот эти вот булыки. Ну, как видите, все то, что увидели. В общем, детям езди отдохнуть. Вот здесь вот и был закончен ремонт дороги. Вот небольшой с вами сделали репортаж. Спасибо, что смотрите нас на Дзене, на телеграм-канале, а также на YouTube. На YouTube я уже выкладываю после того, как на Дзене люди посмотрят видео. А потом уже выкладываю на YouTube. Так что вы можете по ссылке перейти на Дзен канал и смотреть уже следующее видео. Либо зайти на телеграм-канал и оттуда выйти на Дзен. Ну, каждому выбирает, как ему удобно. Но хотелось бы, чтобы вы смотрели нас все-таки на Дзене. Вы, конечно, сейчас будете замечать, что вверху будут ваши фотографии, которые у меня есть, которые вы прислали на Дзен. Я их публикую. Так что смотрите, поддерживайте наш канал, ставьте лайки. Это все бесплатно. Денег за это платить не надо. До свидания, всего доброго, пока. Май месяц, а у нас зима. Снег пошел неожиданно. Метет потихоньку. Сегодня 5 мая, Пасха. Как видите, все в снегу. Ну, конечно, он растает, обещают еще и завтра.